Всем привет! Вы смотрите канал Семиделушка. Сейчас я вам расскажу, как сделать из подручных средств подставку для телефона. Эта подставка очень будет удобна для того, чтобы смотреть видео. Также на нее можно поставить просто свой телефончик, смартфончик, чтобы он просто стоял, а не лежал на столе. Итак, нам потребуется втулка от туалетной бумаги, малярный скотч или обычный скотч, можно взять прозрачный, линейка и ножницы. Все, больше нам ничего не нужно. Итак, для того, чтобы изготовить подставку для телефончика, мы берем втулку. Она довольно прочная, жесткая. Желательно взять втулку из нерастворимых материалов. Она более прочная. Итак, мы видим, что здесь она так изготовлена, что как бы скручена из картона, и краешек внутри находится вот тут. И нужно нам ее разрезать вдоль именно около вот этого кончика. Вот я специально взяла втулку, в которой кончик вот так остался неприклеенным. Вот здесь мы должны в этой точке разрезать втулку ровненько вдоль. Итак, вот то, что я сейчас и делаю. Итак, наша втулка разрезана вдоль. Посмотрите, что получилось. Получилось вот что. Пока еще ничего не понятно. Какая же будет у нас подставка? Ничего не понятно. Следующее, что нужно сделать, нужно взять вот эту часть, вот где кончик. Приклеивать я его не буду. Это не повлияет на качество изделия. Мы должны взять и вот эту часть постараться закрутить таким вот полукругом, кругом в трубочку. Посмотрите, я вот это делаю на палец. Картон достаточно прочный, причем волокна идут совершенно в другом направлении, поэтому сгибать именно вот так, как нам нужно, это сложно. Итак, я его немножко разминаю в руках. Вот видите, я скручиваю на палец, и у меня уже вот что получается. Вот такая штука. Дальше продолжаю вот так его закруглять. Сейчас я положу на стол втулку и буду продолжать закруглять. Можно взять карандаш, более толстый, чем обычный, ручку. Итак, сейчас я немножечко примну и посмотрим, что у нас получится. Вот что получилось. Видите? Произошло закругление этого картона. Причем нужно так закруглить, чтобы вот эти края, они выравнивались именно край к краю. Посмотрите, видите, я пока закругляла, и вот здесь оказалось немножко неровно. Если так будет, то в конечном итоге подставка немножко будет перекошена, и телефон будет стоять неровно. Давайте немножко выровняем. То есть вот таким образом. Где-то здесь, может быть, подправить. Вы знаете, это как скатываешь ковер, а он всегда скатывается. Если его не поправить, он скатывается наискосок. Так же и здесь. Так. Ну вот, примерно таким образом. То есть, когда мы вот эту часть будем приклеивать, то нужно следить за тем, чтобы вот здесь вот край был выровнен с другим краем. Вот так. Вот так. Итак, эту часть мы закруглили. Мы к ней вернемся позже. Смотрим, что получилось у нас из этой втулки. Теперь нам нужно заняться вот этой частью, которая будет являться подставкой, то есть будет держать в вертикальном положении вот всю эту конструкцию. Давайте немножко выровняем вот эту часть картона. Выравниваем. Что у нас получается? Вот что. Видите? Вот эта часть втулки, она выровнена. И уже
Трудно даже сказать, что это было, втулка или, может быть, не втулка. Вот, что получилось. Теперь вот на этой части сделаем разметку. Нам понадобится линейка. Итак, отмеряем 4,5 сантиметра. Ставлю точку 4,5. И нам еще понадобится отмерить 1 сантиметр от края. Вот отмечаю 1 сантиметр. С противоположной стороны то же самое делаем. Итак, ставим линейку на 4,5. Здесь отмечаем 1 сантиметр, а здесь 4,5. Все. Можете провести линии, можете их не проводить, но сейчас нам нужно согнуть картон по намеченным вот этим точкам. То есть так, чтобы получилось ровно. Сгибать мы будем наружу, то есть вот сюда, в эту сторону. Сгибаем аккуратно, потому что волокна у этой втулки идут в совершенно противоположном направлении. И из-за этого может получиться совершенно криво, косо. Мы не можем этого допустить. Итак, кстати, разметку можно делать как с внешней стороны, так и с внутренней. Роли не играет. А может быть даже проще и с внутренней. Смотрите, можно так положить и даже провести линии. Вот. Смотрите, как вам будет удобно. Итак, я сгибаю по линии 1 сантиметр от края. Что у меня получается? Здесь опять мы придерживаемся такого принципа, чтобы край был выровнен с остальными краями. Посмотрите. Потому что если будет не выровнен, все, подставка будет кривая. Итак, вот получилось. Сейчас я пройдусь ножницами, чтобы было более ровно. Пройдусь ножницами. Так, извините, что трясется камера, потому что я нажимаю, а камера стоит на столе. Так, вот ножницами выровняла. Получилась вот такая конструкция, посмотрите. Сейчас мы должны сделать второй сгиб по линии 4,5 сантиметра. Итак, начинаем сгибать. Точно так же аккуратно, не забывая о том, что картон все-таки гнется не так просто в этом направлении. Итак, снова придерживаемся принципа, что нам нужно согнуть, выравнивая все края. Так. Итак, вот. Сейчас кто-то посмотрит это видео и скажет, да ну какая-то ерунда, проще купить подставку. Ну, конечно, можете купить, а когда нет под рукой подставки, можете сделать. Кстати, эти подставки, сделанные из силикона, из пластмассы, они довольно недорогие. Ну а что делать, когда нужна подставка прямо сейчас, а ее нет? Итак, снова я выравниваю ножницами. Вот таким образом. Этот сгиб я выровняла ножницами. Вот видите, острый получился. Вот. Втулка выглядит теперь вот таким образом. Посмотрите. Вот. Вот так мы ее согнули. Что у нас получается? У нас получается, что вот эта часть закругленная будет держать сам смартфончик. Вот эта часть, вот эта закругленная часть. Так? Мы ее должны таким образом приклеить, чтобы она, ну, была как можно меньше. То есть не надо делать ее высокой, потому что она вам загородит экран в итоге. Смотрите, вот это у нас получилась эта часть. А вот эта часть будет поддерживать подставку в вертикальном положении. Мы ее вот таким образом приклеим. И у нас получится вот такая подставка. Итак, чтобы все это приклеить, нужно взять малярный скотч. Почему я не советую приклеивать на
клей, потому что здесь мы приклеивать будем вот таким образом. Сейчас я вам покажу. То есть у нас вот так будет приклеиваться, видите? В стык, в стык. То есть не внахлёст, а в стык. Вот, видите? И вот эту часть мы приклеим малярным скотчем, то есть он ровненько возьмет. Итак, вот эту подставку можно всю обклеить малярным скотчем. Потом можно ее раскрасить, ну, кто как хочет. Можно так оставить, вот, кому как нравится. Конечно, у этой подставки вид вовсе не презентабельный. Использовать ее можно в домашних условиях, а можно и в офисе сделать такую подставку. А если у вас есть время и желание, то можно эту подставку как-то разукрасить, облагородить. Смотрите, вот я делаю таким образом. Прикладываю к нашей подставке скотч и отрезаю нужную длину. Оп, таким образом. И вот здесь вот отрезаю прямо ровно по краешку. Теперь вот эту часть, которую мы отрезали, да, вот она, этой частью мы, вот этим скотчем, мы попробуем вот зафиксировать вот эту трубочку нашу. Давайте только будем фиксировать так, чтобы было ровненько все. Итак, давайте приклеим скотч. Вот видите, как получилось? Вот я приклеила скотч. Теперь я постараюсь этот скотч загнуть туда. Так, что у нас получится? Вот таким образом, смотрите. Немножечко. Итак, выравниваем опять края. Скотч туда. Вот он кладется. Он фиксирует подставку. И теперь здесь делаем точно так же и ровненько. Вот. И вот так проводим рукой. Вот. Вот мы зафиксировали. Видите? Уже никуда не денется. Вот эта часть у нас зафиксирована. Вот. Можно даже немножко еще нажать, чтобы она приобрела более закругленный вид. Итак, еще раз повторюсь, кто-то скажет, да ну какая-то ерунда. А на мой взгляд, из подручных средств самая приемлемая подставка. Итак, переходим ко второй части. Мы должны вот так вот закрепить вот эту согнутую часть, которая будет как раз подставку держать в вертикальном положении. Это будет опора. Будет выглядеть вот таким образом. Снова отмеряем столько скотча, чтобы он равнялся ширине, или как хотите назовите, длине этой подставки. Вот я беру приблизительно. Так. Получилось. И приклеиваю. Причем я буду приклеивать дважды. Вот я приклеиваю на эту часть, которая, на этот сгиб, который равен 1 сантиметру. Так. Приклеиваю, на сгиб. Сейчас. Приклеила на сгиб. Видите? Теперь я буду приклеивать скотч вот к этому основанию. И таким образом, чтобы вот здесь вот было ровно. Посмотрите, видите ровный угол? Вот. Угол ровный. Итак, выравниваем опять по краям. То есть я думаю, что приблизительно это так будет выглядеть. И здесь выравниваем также. Так, скотч пока у нас не полностью прилегает. Если скотч в каком-то месте вдруг будет морщиниться, ничего страшного в этом нет. Итак, старайтесь вот здесь делать практически прямой угол. Так. И здесь у нас, да, практически получился прямой угол. Вот таким образом. Посмотрим, как стоит подставка у нас. Да, подставка стоит.
Кстати, вот здесь я бы еще подкорректировала. Где-то вот так. То есть чуть-чуть отодвину. Вот таким образом будет. Так. И здесь смотрим. Таким образом, да. Так. И здесь смотрим еще разочек. Да, прямой угол. Ну, в целом, да, получился прямой угол. То есть должно быть все хорошо. Делаю вот так. Лишнее можно отрезать, можно загнуть. Так, что у меня получилось? Вот когда вы уже все приклеите, можно немножко выровнять картон, потому что он имеет свойство загнуться, конечно, загибаться в некоторых местах. Так, разглаживаем скотч. Можно, в принципе, больше ничего не делать. Все готово. Вот такая подставочка. Подставочка готова. Смотрим еще разочек по бокам, как она выглядит. Вот эта часть в виде трубочки. То есть она имеет такое вот круглое отверстие, так? То есть никаких прямоугольников, треугольников. Вот видите, трубочка, так? А эта часть имеет прямой угол. Вот вы здесь видите это хорошо. Это вид сзади, это вид сбоку, вот это вид спереди. Вот такая получилась подставка. Ее можно полностью обклеить скотчем. Можно, кстати, вот тут еще разочек зафиксировать малярным скотчем. Кому как нравится. Можно ее разрисовать гуашью, как хотите, акрилом. Вот. То есть вот такая заготовочка для подставки готова. И сюда можно поставить смартфон. Планшет сюда не встанет, он упадет. Причем смартфон можно ставить в горизонтальном положении, в вертикальном он стоять не будет. Но в горизонтальном очень удобно, конечно, смотреть видео, фильмы смотреть, видео. Вот. Например, пьете чай, поставили вот так подставочку и смотрите. Или, например, рукодельничаете, поставили подставочку и смотрите. Вот. То есть вот такой лайфхак, как сейчас модно говорить. Для тех, кто не может прямо сейчас купить подставку, а подставка нужна. Вот можете сделать такую подставочку. Итак, берем смартфончик, ставим, и он прекрасно стоит, замечательно стоит на этой подставочке. Посмотрите, и не падает. Мы можем также включить видео и смотреть. Нельзя сказать, что эта подставка супер устойчивая, потому что все-таки она легкая, она сделана из картона. Но если вы ставите свой смартфон аккуратно, да, если он у вас такого среднего, небольшого размера, то он будет стоять устойчиво. Вот, смотрите, раз и стоит. Также эту подставку можно использовать для того, чтобы просто ставить телефон даже на ночь, просто оставлять его на столе, чтобы он не потерялся, не упал случайно, чтобы вы его видели, чтобы вы видели сразу, ага, вот это мой телефон здесь стоит, заряжается. Итак, ставим аккуратно, и телефон стоит. Все, замечательно. Видите? Вот. Я не прилагаю никаких усилий. Вот этот смартфон достаточно тяжеленький, но подставочка его выдерживает. Если мы пользуемся аккуратно, у нас все получается. И вот этот валик спереди, он вовсе не мешает смотреть любые видео. Любые видео смотреть не мешает. Если особенно вы ставите на автоматический просмотр, то есть видео за видео будет следовать, одно видео за другим, то это вообще удобно. То есть вы вообще можете не прикасаться, а заниматься своими делами, делать все, что угодно. Раз, и готово. Итак, покажу, как выглядит это сбоку. Вот видите? Вот таким образом. Всем спасибо за внимание. Я рада, что наконец-то выпустила это видео. Давно хотела это сделать. Надеюсь, что такая интересная идея пригодится многим. Всем пока, до новых встреч!